спонтанно вот решил снять, на видео давно не снимал. Собрать валежник сегодня решил для печки. Вот. Сегодня ветер, вот погода вот такая. Вот. Смотрите, как все шатается. Вот. Как сосны шатаются, хрустят, где-то там трещат. Вот так вот они ходят. Вообще прикольно такой маленький мир соснового леса. И вот наш, так скажем, Борисоглебский валежник. Это вот за кладбищем, за помойкой, за кладбищем. Я тут немножко уже его приготовил к загрузке. Постругал. Мне вот товарищ сделал печку более длинную. Вот, набрал валежничка. Сейчас загружу в машину. Просушу его потом в гараже. И вот тут еще немножко. У меня так-то есть, но уже прогнозируют снежочек, холодную погоду. Поэтому решил сейчас выстрелить, пока время есть. Ну, тут вообще просто офигеть. Запах классный. Конечно, они так шатаются. Сосны бодренько. Ветер у нас последние несколько дней гуляет. СМС-ки приходят с предупреждениями. Ну, вот так вот. Ладно, всем пока. Скоро выпущу ролик. Немножко расскажу о чистке медных монет, медных и серебряных. Так что смотрите. Всем пока-пока.